Привет, с вами снова я, Алена. И сегодня я буду снимать видео про свой гардероб. Гардероб у меня очень большой, потому я сниму только часть вещей. А следующую часть я вам покажу в следующем видео. Так, давайте начнем. Вот, у меня... Нет, давайте, пожалуй, начнем с самого простого. Сейчас. Вот. У меня есть такой костюмчик. Вот э, здесь такая сетчатая как бы кофточка. Она отдельно. Она не вместе с этим костюм, с этой туникой. Она просто на вазе кофточка, а потом поверх тунику вот такую. Вот здесь, за, э, здесь, по бокам бантики. Вот. Где он там вот здесь? Вот здесь такая стяжка и блестинки. Вот. А здесь такие как бы тоже типа такие камешки вот это такой у меня я в день, И его на свои день рождения э, она весной 8 марта вы знаете уже так ну вот такой костюмчик вот он мне очень нравится вот так это у меня не костюмчик это моя кофта в которой я бегаю по утрам по утрам на пробежку. вот я им могу примерить Сейчас. я ее быстренько раз примерю и все, я в этой кофте бегаю на пробежку ну иногда куда мне хочется то я выхожу и бегу, бегаю на пробежку сейчас покажу вот такая кофточка можно завертать сейчас накрываю ой вот такая кофточка здесь карманчики есть вот такая. Она бархатная здесь, а здесь обычная пошивка. Сейчас сниму ее. Сейчас я ее на вешалку, потому что у меня все вещи в гардеробе только на вешалках. все, повесила, вот это моя кофточка. У меня есть мое пальто любимое, это осеннее, о, вернее, в весняное, весной его носит. Вот такое пальто, розовое Сзади есть такая, как бы, маленькая стяжка или что такое. Вот в середине здесь цветочки, как вы видите. Она на полосах и здесь есть карманчики. Вот такое пальтишко. Это мое любимое. Это его носить весной. У меня еще есть пальто, которое носят осенью, когда холодно. Он тоже стоит из бахата. Сзади бантик вот такой. Вот это пальто я ношу осенью. Вот, оно мне очень нравится. Вот такое я пока что заберу минуточку. Так, и так. Вот, это были мои четыре вещи. Еще, еще сейчас я вам принесу. Вот. Лаки. Если, если вы слышали грохот, это он Пригнул на кровать. Простите. Так, где Так. Сейчас я разложу моих. Сейчас я разложу моих четыре вещи. Раз, два, три, четыре. Давайте начнем с самого. Давайте начнем с самого простенького. Оно меня в том зеленый. Вот, это мое платье. Можно носить или где-то весной, или летом сейчас сниму. Она просто ехала ко мне такая рукава. Вот такое здесь платье. Его можно сейчас так. Его можно носить зимой. Здесь кружева такие. Вот такое платье. Так. Его подносим туда. У меня еще одна есть вещь. Так, вот это туника вот она вязаная вот посмотрите я ее иногда одеваю в школу ношу вот так вот такая кофточка вот это такая туничка вязаная так. а, не... лаки так действуют так вот это моя юбка я еще никуда не носила, потому что мне, мне ее только купили. Вот, посмотрите, вот такая, вот, простите, юбочка. Вот такая я еще никуда не носила. Вот здесь такие косички. Я еще никуда не носила. Так, ой, простите, потому что не успела. Так, сейчас. Это моя любимая вещь. Это мне меня такой как бы жилет, это мне, я вам показывала магниты, и увидели моего братика, вот, у него есть мама, это моя тетя, они живут в Чехии, они приезжают только летом. Я потом летом сниму видео с моим братиком. Вот, это моя тетя, она приезжает, это с Чехии, вот, привезли эту, эту я сейчас вам покажу. Об обкладку сейчас, вот, здесь, вот так черке нарисовываю, написано вот. И сейчас где-то должна быть этикетка. Вот. Это этикетка из Чехии. Вот. Я не знаю, или вы прочитаете, просто здесь не видно. Вот такая этикетка. И вот здесь можно подписать <свят> мое имя. Надеюсь, вы знаете английский. My name is. Вы здесь, на то... Вы здесь на точечках можно имя написать. Но я не буду писать, не хочу портить курточку вернее не курточку а жилетку мою вот так сейчас я ее стену. все вот это такая моя любимая жилеточка я ее очень люблю и ношу ее осенью потому что зимой в ней холодно ходить она если бы это была курточка то я бы носила ее сейчас вот такая жилеточка так, и последний подождите и последний наш это у меня еще одна ко мне две юбки купили сейчас там вот мне две юбки купили вот такая юбка вот так Это офигенская ну вот это был мой гардероб таких осенних летних ну таких средних вот. ладно не шуши. где ты там мой задолбал мешать, не видео ну вот, это был летний, а следующий я может сегодня, ну подождите. Ну, может сегодня я сниму или завтра. Ждите видео. Вот это моя юбочка такая. Подписывайтесь на канал. Пока-пока. С вами была Аленка. Ждите следующего видео.